Пожалуйста, дайте-ка сюда. А ты помог бы мне прикончить друга, а? Конечно, государь, но предпочту прикончить двух врагов. О том и речь. О двух врагах смертельных, от них покоя нет мне, сна! Их вручить хочу твоим заботам. Да. Сейчас. Двух незаконно рожденных, что в Тауэре. Услышал? Дай руку. На ухо тебе скажу. Лишь только доступ к судам не дайте мне. И мигом вас избавляет. Во что до ночи я услышал от тебя. Исполню все тотчас. Все, ступай, ступай. Племянницу, дочь брата моего, мне нужно в жены взять. Не домой-то он стоит, как будто на стеклянных ножках. Прикончив тех, взять в жены их сестру. Не очень-то надежный путь к успеху. Но дело слишком далеко уже зашло. Я... Я весь в крови. А зло рождает зло. Слезливой жалости! Во мне нет места! О! Мой государь. Катя. Ну что, с худыми и с добрыми вестями явился ты? С худыми, государь. Епископ и другие Кричмонду бежали. А Бекингем с валицами своими идет на нас. Их войско все растет. Так. Иди собирай войска. И на изменников я гряну бурей. Камнагнан, когда мне враг грозит, советники мои лишь меч защит. Ступай! Да, господин. Фира! Ну ты хоть с добрыми вестями! Коли вас обрадует, что ваш приказ исполнен, радуйтесь. Все совершилось! Говори! Чтоб совершить ужасные заклания я на ногу. Их дать назвать и фон. А? Вот так лежали бедно. Обхватив невинными ручонками друг дружку, их губы, как четыре алых розы, целующиеся на стебельке. Вот, молитвенник, бежал в изголовье. На что уж оба эти молодца? Кровавые собаки-мясники, то да скот растаяли, раскисли. Хорошо. Мы задушили нежнейшее, что создала природа. От сотворения мира по сей день. Почему? Нет! Они умолкли, нет! Слов лишать от угрызения совести. А я кроваво явился королю с вестями этими. Ты видишь,
Видел, государь? Сам похоронил их! Похоронил их капеллан. Все верно. Все, ступай, ступай! Вернись! Ты вот что, ты после ужина зайди. О смерти их подробно не расскажешь. Синяки. Эдварда Монга Авраама. И ударилась Анна на себе. Известно стало, мне задумал Орис, мол, брак с племянницей моей Елизаветой. Нет, такой союз престолов не приблизит. Но прежде я его лично женихом.